Коми народная сказка «Кот и петух». Кот и петух решили своей избой жить. Кота обижают, зло на нем срывают, за уши треплют и пинают, а петуху то и дело грозят голову отрубить, в ощах его сварить. Забрели они в глухую парму и поселились в старой охотничьей избушке. Хорошо им вдвоем, никто не бранится, никто не грозится. Одна беда: баба Йома поблизости живет, на петуха зубы точит, украсть его хочет. Пока кот дома, она и близко подойти боится, а только он отлучится, Йома в двери стучится. Петя, Петя, петушок, подай голосок. Дело было осенью, пора дровишки на зиму заготавливать. Кот спрятал петуха под пельсу, строго-настрого наказал: Придет Йома, из-под катки не вылезай, голоса не подавай. Ко-ко, ни разу не выгляну, обещает петух. Взял кот топор, лучковку, пошел по тропе дрова заготавливать. Только он скрылся за поворотом, Йома тут как тут. Где тут наша Мича Кай? Ласково говорит Йома. Где наш любезный петушок? Мы с ним будем серебряными палочками в чижа играть, через золотое кольцо станем прыгать. Ищет Йома петуха, найти не может. Где тут Мича Кай ненаглядный? Выходи, петушок, подай голосок. Не выгляну, ко-ко-ко. Петух отзывается. Кот не велел. Не может злодейка понять, откуда голос доносится. Петуха не нашла, злая-призлая ушла. Вернулся кот с сечища и спрашивает: Ну, была Йома? Была. Выглядывал? Не выглядывал. Ко-ко. Как выглянешь, конец тебе придет. Наутро кот снова на сечу собрался и говорит петуху: Кача по лесу разнесла, что у бабы Йомы нынче именины. Очень хочет она зажарить тебя, гостей попотчевать. Сиди под каткой и помалкивай. Ко-ко, буду помалкивать, обещает петух. Кот за деревьями скрылся, а Йома того только и дожидалась. Где тут Мича, петушок? Ну, где ж тут наша птичка? Не с кем мне в чижа играть серебряными палочками, не с кем через золотое кольцо прыгать. Петуху страсть как хочется в чижа поиграть, через кольцо попрыгать, только он Йому боится. Нету моего петушка, Жалуется баба Йома. придется с другим петухом в чижа играть, через кольцо прыгать. Тут я, тут. Петух не выдержал. Где? Под пельсой я, под пельсой. Ко-ко. Злодейка катку приподняла, схватила петуха неразумного, сунула в мешок и утащила в дебри, где ее избушка на курьих ножках стояла. Ой, вот детки-то мои обрадуются. А детки у Йомы бабы известно какие: 2 серых мышонка и 3 зеленых лягушонка. Кот домой воротился, под пельсу заглянул, нет петуха. Позвал, не откликается. Кинулся кот по Йоминым следам к ее избушке. Прибежал, стал у крыльца ходить и мурлыкать.
Мяу. Ведут меня ножки на именины к ёшке. Ты встречай, привечай, петухом угощай. Баба Ёма услыхала песню, руками всплеснула. Ой, гости пришли, а я еще и петуха не зарезала. Говорит она мышонку. Иди, сынок, встречай гостя, а я покуда брусок найду, нож наточу. Побежал Ёмин сын гостя встречать, а кот его крум и съел. И снова поет. Ведут меня ножки на именины к ёшке, что-то Ёма не встречает, петухом не угощает. Ой, куда мой сынок запропастился? Злится Ёма. Второму мышонку говорит. Иди ты встречай, а я нож точу. Второй сын выбежал на крыльцо. Кот его хоть, только косточки затрещали. И опять поет. Ведут меня ножки на именины к ёшке. Никто не встречает, ничем не угощает. Вовсе разозлилась Ёма баба. Сыночков моих только за смертью посылать. Бросила нож, сама пошла гостя встречать. Только она появилась на крыльце, кот прыг ей на спину и давай когтями драть, зубами рвать. Заверещала злодейка, заголосила, пощады запросила. А кот знает свое дело, все исцарапал и задрал. Норовит до глаз добраться. Кинулась ведьма в темный лес, оттуда ее и видали. Кот зашел в Ёмину избушку, выпустил петуха из мешка, и пошли они к себе домой. Живут теперь, поживают, да горя не знают. Ёшку близко не подпускают.